Когда по мне говорят поэт, хочется взяться за пистолет. Я желал бы родиться черным и петь джаз до седых волос или потной лысины. Покоробит, возможно, мечта моя вас. Наплевать, я хочу быть истинно шоколадным. Хочу, чтоб ночной Стинвей извлекал из глубин чумовые мотивчики, чтобы мир, имитируя виск свиней, в пианиста швырял баксы и лифчики, чтоб рыдал самый ярый и злой расист, чтобы ты, сдунув пыль с моей обуви, говорила, как же он голосист, строен гибок, красив до одури, сладкогубым родиться, с углем в очах, с редкой глоткой, с дырами в биографии. И пока Робин Гуд в штанах не зачах, множить список тех, кому мы потрафили, чтоб студенток с прическами, как ананас, мои хрипы и стоны вели к прострации, быть чернее, чем космос, и петь джаз, попытаюсь при новой реинкарнации. Темное дело писание вирши, вечно сомнение, вышло, не вышло, вышло и рад, как рождению Христа. Плохо отводишь глаза от листа, взлеты, падения, новые взлеты. Грош мне цена или все-таки злотый? Нет меня гаже, нет меня лучше. Нет меня в звездах, нет меня в луже. Что за качели ты дал мне, Всевышний? Странное дело писание виршей. Стремное, тонкое, томное, трудное. Ртутное, рвотное, рудное, трудное. Я мусор Моцарта, я Моцарт мусора. Есть во мне музыка. Ну еще из итальянской тетради. Если рыбы крутят сальто на мосту, как под мостом, аква-альто, аква-альто, город в мареве густом. На Сан-Марко смолкла арфа, от туземцев ни следа. Аква-альто, аква-альто, здесь привычная беда. Наводнение, затоплен дом твой, рай для Афродит. Все закрыто, но затоплен, от соблазнов оградит. Не до шопинга и арта, море шлет дурную весть. Аква-альто, аква-альто, где бы выпить и поесть. Аква-альто, аква-альто, сапоги надень, пижон. Ты со всех сторон, как Мальта, мелкой рябью окружен. Нас настигло полноводье, равнодушное к мольбам. Эй, распутывай поводья, лодки крепят здесь к столбам. Соверши, дитя асфальта, обручение с волной, распевает аква-альто на гондоле новый ной. Спасибо.